не могут, допустим, получить информацию в других органах, они приходили по инициативе президента с 1 января 2013 года. Все эти ветераны Великой Отечественной войны получают пильги относительно первой группы, независимо от того, второй группы, он третьей группы, если ему исполнилось 85 лет, он пользуется всеми правами инвалида Великой Отечественной войны первой группы. А для того, чтобы на юридическую основу перейти и получить такое удостоверение, ветераны, которым 85 лет, и они инвалиды второй или третьей группы, должны обратиться в социальные органы, где необходимо оформить и получить удостоверение инвалида первой группы.